ровеньки стали первыми в луганской области где открылась общественная приемная регионального совета предпринимателей при луганской обу госадминистрации главными направлениями в которых работает приемная это эффективная система поддержки предпринимателей урегулирование проблемных вопросов местной власти и бизнеса а также формирование благоприятных условий для развития предпринимательской деятельности те кто уже в бизнесе или только планирует его начать уже сегодня могут обратиться в приемную разместилась она в здании АТП номер номер 10 956. В этом году была принята программа развития поддержки предпринимательства на 2013-2015 годы. Она на два года рассчитана. Э, особенность этой программы – это подпрограмма развития бизнеса в депрессивных территориях. Ну, Равеньки, понимаете сами, как бы и вся округа здесь много закрытых шахт. И приоритет номер один, конечно же, общественные приемные такие вот на депрессивной территории для того чтобы знать и изучать и поддерживать бизнес именно на таких территориях мы должны лучше знать проблемы местного бизнеса предпринимателей на территориях каждый член регионального совета должен стать центром общение с предпринимателями на своей территории, чтобы систематизировать проблемы, которые возникают у бизнеса, обсуждать их на заседании регионального совета, доводить до сведения руководства Луганской области, разрабатывать программы помощи бизнесу, в первую очередь на территориях, которые в этом нуждаются. В ближайшее время общественные приемные регионального совета предпринимателей планируют открыть и в других городах нашей области. В соответствии с планом работы регионального совета предпринимателей, который утвержден губернатором Луганской области, мы расширяем сферу своей деятельности, расширяем географию. И в каждом городе Луганской области, где представлены члены регионального совета на сегодняшний день и где будут члены регионального совета в иных городах, мы планируем открывать такую сеть региональных приемных нашего совета предпринимателей. Город Ровеньки у нас стал пионером, потому что вот Александр Константинович Узеринов – активный предприниматель, человек с активной жизненной позицией, Работает в нашем совете предпринимателей, ответственный порядочный бизнесмен. Он загорелся этой идеей, один из первых наших членов совета. И в гонке за лидерство занял первое место. В ближайшее время у нас открывается приемная в Рубежном, в Красном Луче, в Стаханове. Но в Равнинках получилась первая приемная регионального совета. Помогать предпринимателям – дело важное и нужное, отметил мэр города Александр Есенков на конференции, которая состоялась в день открытия приемной. Городской голова подчеркнул, что теперь каждому предпринимателю будет доступна профессиональная консультационная поддержка опытных специалистов, что значительно поможет налаживанию бизнеса в городе.